Всем большой привет. Хай-хай. Хай-хаюшки. Подойди в сторону. Чё там? На машинка там едет сейчас. Мы находимся в Хунчуне. Приехали... Видишь, машина хавал. Хавал и навалил. Похавал и навалил. Мы приехали сюда на 4 дня. Вот. Приехали мы сегодня, наверное, сколько часов назад? Наверное, Часа, наверное, 3 назад. часа 3 назад. Вот, сейчас ходили за покупками, Джеку одевали. Слава богу, мне ничего не надо. Вот. Сегодня мы планируем гулять, и у нас после ужина будет экскурсия. И еще 2 запланированных экскурсии, но я вам потом уже в процессе экскурсии расскажу, как и что. В общем-то, здесь мы 2-й раз, нам очень тут нравится. Вот, поэтому будем надеяться, что и эта поездка нас тоже не разочарует. Мне как ты смотри, подойти. Вперед они. Да? Под ноги? Не на ноги, там, блядь, машина едет. На тебя сейчас задом. А ты в телефон забарила, и он машину прямо идет.根据特大促销活动开始了，微信特价96元，订单后特价399元，冲锋衣特价299元，试问之Вика, машина. Едем на экскурсию под названием «Вечерний Хунчун». Ну, если фотографироваться, конечно, ничего не видно. А так очень красиво. Да, памятник перегородил. Ага. Короче, я сейчас, знаете, где нахожусь? 99 метров Меньше уже. над уровнем моря. Каким море? Я на колесе обозрения. Мне очень страшно. Ага, ты на меня еще. Что это, блядь? Отсюда и что я вообще здесь сижу. Мама, я тебе заявляю, я каталась на этой штуке.
едим. Вот в таком вот прикольном вагончике. Ребята, погнали! Погнали! Круто! Клево! Смотри, не проеби, такой дороги такая. Короче, сейчас мы едем на Стеклянный мост. Я, конечно, не знаю, смогу ли я по нему пройти. Пойдешь, куда ты денешься. Но Жека говорит, что я пойду, короче. Вот. Дальше там видно будет, пока едем. 持身体平稳，不要左右摆动， Качели, кто-то хотите снять? 发生停滞情况， Качели. 等待工作人员 Вот 帮 она 忙。 качели. 临近下站口时，请根据工作人员提示， Ребята, лёгкая группа, кто качели хотите? 通过海绵电容缓冲。 Качели туда! 尊敬的各位游客，大家 Итак, 好，欢迎大家来到 Женя 延伸风景区，体验悬崖秋千和高空滑翔项目。每个项目价格为每人60元，年龄在15周岁以上、60周岁以下。 Жека, давай! Офигеть! 这就可以下去了，是吧？啊，对，会滑到，我是说可以滑到山顶，我懂不山顶，不山滑到半山，不能到特别上。 Вот он. Спускаемся. Я, конечно, подочковываю чутка. 经了解上述须知，感谢您的配合。延山风景区祝各位游客旅途开心，游玩愉快。袋子不行，那个不合适。我在点儿这儿等你啊。没有，我到那屋。啊，这边真吸引人。 Блин, я потеряла Женю. Девушки, давайте сюда ко мне подойдите. Короче, я... Давай, я тебя сфотаю. Давай. Иди, становись там. Потом ты меня. 在桥上拍照摄像时，请注意自身材质 Не, Оля, ниже, ниже. До самого вот этого иди, коврика. 或不按规范游玩，发生任何意外。 Сейчас я сниму фотку. 一切后果是不能进行的。 Ёпа мать, а? Ёпа мать. Ребята. Давай, иди пройди через. Блин. Я боюсь, короче. Или куда вниз опускается мост, не видно? Или почему? Даже и близко не видно. Вашего мужа, ладно, бы увидела белые рубашки, белые нет. Еще. Вообще не видно. Ё-моё. Что делать? Не Боюсь. знаю. Я боюсь без него просто идти. Вы не Странно. боитесь? Вообще не вижу. У меня зрение-то хорошее на дальности. Так, вот тут я сфотографирую. Оля, стой! Короче, блин. Что делать? Я Шатается? боюсь. Я Хотя бы надо... боюсь, Я тоже боюсь. честно скажу. Хотя бы чуть-чуть надо пройти, я думаю. Да я тоже думаю, хоть до суда. Угу. А он шатается еще. Блин. Можно поползти на коленях. Попробуй. Ну попробуйте. Пойдемте.
потихоньку. Короче, Жека проехал по канатной дороге. Что-то я не вижу, чтобы он возвращался назад. А без него я не пойду по мосту. Я боюсь. Потому что ремонт затеяли на этом мосту. Думаю, не могу себя пересилить. Короче, я дошла до конца. Сейчас пойду обратно. Сейчас пойдешь нормально. Я чуть-чуть расплакалась, потому что Ты расплакалась, ты всю дорогу ревела. Давай. Все, погнали. Раз, два, три. Погнали. А что ты это не... Вообще, прям просто погнали. Раз, два, три. Вот с тобой мне не страшно. Что, глючит он у меня, что ли? Получилось? Ну, вроде как высоко получилось, что я прям... Смотри просто вперед и все. Угу, хорошо. Нет, мы пойдем дальше. Дальше пойдем. Женя, не пожалуйста, пойдем дальше. Там... Не надо, нет, я не пойду сама. Давай сама иди. Нет, Она нет, с телефоном, пожалуйста, она не боится. надо. Не надо, пожалуйста. Все, пошли. Я пойду так. Я пойду так, только с тобой. Одна я Быстренько, да? Чтобы быстренько пройти. боюсь, да. Не, ну, там слишком... Не смотри, там... А я и не смотрю, я смотрю перед собой. О, 这么来一个，这么来一个，行。 извините. 啊，是那个。 Блин. Ой, очень страшно. О, да. Они же лежат. Да, мне на это пофигу. Вот видишь, уже Уже без слез. Все там медленно ходят, мама, бегом. Ага. Да. Ну, видишь, как у тебя эмоции уже на 360 градусов. Это точно. Еще и к мишкам пойдем. А, да, это точно. Вот эта поездочка не в этот раз круче, чем в прошлый раз. Хоть будет что вспомнить. Женя. Нам осталось так. Блин, у меня опять начинается паника какая-то. Наоборот, да. Например, к мишкам. Кушать будем еще? Потом к мишкам поедем. Да у меня аппетита нету. Да, ну Они, ты блин, брось. тут еще ремонт, смотри, делают. Ну ништяк это. Понимаешь? На мосту, на стеклянном Ну, ремонт чтобы делают. вообще огонь было. Все, мы закончили. О, фу, Сейчас меня сфотаешь. офигеть. Дай. А? Сейчас сфотаешь меня. Ой, блин, я камеру закрыла. Фух, мне, наверное, тоже надо, да, сфотать? Ну ты меня сейчас сделаю, сяду красиво так это. Ничего себе бомба. Молодец! Скорее ловите! Скорее!
Сидим, чухаемся. Ой, красота. Молодец, еще. Леша показал вот так. Ну что ты? Да что ты одно попало? Лови! Опа, Верхним, доча, верхним. опа, мимо. Да, же наверху самое замотное. Морду дай ему. Опа, в нос. О, вот. Я у него клыки, блин. Что там печенье? Мясо надо. Моя. Только 3 вот таких самца забрали, закупировали самокозырное место Ой. наверху. Не говори. Что они с этого печенья будут иметь? Опа. Ты бы смотрел, как я кидаю. Смотри. Ой, на. Ну что ты не ловишь? На, аж ладошки хлопает. Ну что ты? Не научился. Да. Поймал где-то. Ругается. Ну что ж ты? Ну что ты такое? Просит. Опа, ну что ты? Глупые. Поймал. Ой. О, Малыши, да? ага. Сам. О, смотри, как он язычок. На. Ну что ж ты не ловишь? Вот этот вообще Вот этот, ага. На. Вот это. Он вообще ни одного печенья. Сколько не кидаешь ему. Марин, ты сфотографировала бы вот малышей? Ой, ну вот видишь. На, ты маленький. Ну вот он никак не может. Приехали в кондитерский магазин. Посмотрите на это произведение искусства. Это просто вообще супер. Еще лучше тортов я, конечно, не видела. Вот такие были классные. Вообще очень красиво. Ну, что хочу себе. Мы пришли к храму Будды. Но он, короче, на реставрации. Жека стоит. Поэтому тут просто лежат какие-то скульптуры еще не доделанные. Но, в принципе, все равно, даже вот он на реставрации, все равно очень красиво. Круто. О, вот это вообще огонь. Круто. Вот там какой-то музон играет. Вон и Будда стоит. Вы видите это, нет? Короче. Клёво. Вообще огонь. Прям огонь. Ну. Просто, как говорится, нельзя. А? Нельзя просто чужую религию, чужую культуру как бы это сквернять. Не, я не собираюсь. Поэтому я говорю, не молится, все это тут фотографироваться, как это. Сейчас мы поднимаемся. Ступеньки не читала. Нет. Я только в курсе, как кунг-фу панда. Когда он там поднимался, помнишь? Да. Долго. О, обалдеть. Красиво. Ой, блин, уже не вижу, иду. О.
Короче, мы отправились в Самоволку. Забрели непонятно куда. Вот тут такое здание, похоже на маяк. Кругом лес. Там дальше лес, я не знаю. Наверное, мы туда не пойдем. Мне, если честно, страшновато. Там вот какая-то стена, по ней ходят люди, но мы не знаем, как туда попасть. Где вход? Мы ходим вообще, если честно, по каким-то непонятным кустам. А люди чисто тешут вот так вот по вот этой стене. Ну, там вроде были русские. Надо будет окликнуть, спросить, как они вообще туда попали. Вот. Тут какая-то свалка. Короче, капец. Не понять, где мы. Но все это мы на территории храма, короче, где-то лазим, гуляем. Вот, ну. Пойдем дальше посмотрим. Преодолели лестницу с большим количеством ступенек. 329. 329 ступенек. Ну, не знаю, много это или мало. Нет, когда они маленькие, короткие, идет ввысь, это много. Да, маленькие, короткие, короче, как мультики. Кунг-фу панда. Что-то наподобие этого. Елки вообще обалденные просто. Природа прям... Ну хорошо здесь, реальный воздух такой прям приятный, свежий. Климат хороший, практически как у нас, да, Жень? Вообще... Сейчас идем куда-нибудь еще. Мы куда сейчас пойдем? Вниз? Ну вот так вниз, только блин, не на ступеньки эти, а вот так. Ну ладно, в общем, Направо. идем. Это у них, короче, праздник солнца. Я думал, дети что-то маленькие. По 10 кадров, ну как, это все идет у тебя? Съемка. И вот они будут барабанами, ты сделаешь другую эту съемку. А я не умею. Как ты меня говорила, когда я тебя крутила, ты меня фотографировала. А, медленно? Да. Мы пришли в парк аттракционов. Ну и тут какие-то водные качели. Сейчас посмотрим, может быть, где-нибудь можно будет покататься. Тут, в принципе, все детское. Не знаю. Вот эта штука ничего. Какие-то шарики. Это будет птица еще. А, да? Да, тут, короче, все для детей. Это что такое? Где? А. Пойдем посмотрим. Ну, короче, все детское, походу. Жека тут стреляет. Он уже раз, два, три, 4 сбил. Почему он здесь? Мы так находились, так нагулялись.
так загорели, у меня сгорел нос, у меня сгорело лицо, короче, шея, все сгорело. Вот. Начался дождик, мы купили фруктов и пришли в гостиницу. Кстати говоря, Женя выиграл мне в тире игрушку. Я вам покажу, какую. Сейчас. Оп. Такую вот милашку. Но, короче, там девчонка в тире, китаянка, не хотела нам ее отдавать. Поначалу, когда мы купили билет в тир, она сказала, что 7 выстрелов это игрушка. Но потом выяснилось, что оказывается 10 выстрелов это игрушка. Мы такие, не, нифига, ничего подобного. Ты не говорила, что 10, ты говорила, что 7. Короче, мы там еле-еле что-то она там по-своему балакала. Мы по-своему, короче, мы так друг друга и не поняли. Мы взяли эту игрушку и, в общем-то, пошли. Потому что, ну, какая-то фигня, короче. Ну, больше мы туда не пойдем. Потому что, ну, это, если честно, вообще какой-то развод на лоха. То есть там винтовка была какая-то испорченная. И вот эта девчонка какая-то мутная на этих аттракционах. Сама не знаю, то ли 7, то ли 9 стрелять. В общем, короче, фигня. Мы уже возвращаемся назад, солнце светит. Короче, мы в очереди, где-то 8-е. Сейчас я вам покажу, сколько автобусов перед нами. Ну, это, наверное, часа на 2, на 3. Вот, получается, наш автобус. И вот эти вот еще не прошли таможню. Вот эти все. Там еще фуры стоят. Короче, капец. Это вообще корка. Мы сломались. До дома осталось часа 1,5. А мы, блин, как назло, сломались. Вот сейчас ждем, пока отремонтируют наш автобус.